Доброе утро, моя любимая страна. Новый день и новая история для вас. Тема нашей сегодняшней передачи – это брахиоцефалический синдром брахиоцефалической группы пород, куда входят мопсы, французы и так далее, и так далее. Данная патология на простом языке – это когда вы храпите, хрюкаете и задыхаетесь, и возникает апноэ, удушье. Представьте, насколько сложная патология. Возникает она по разным причинам. Две основных – это когда ноздри сомкнуты, и когда мягкое небо перекрывает надгортанник, через который мы, люди, дышим, и собаки дышат. И вот наша задача сегодня прооперировать и устранить данную патологию. Поэтому присаживайтесь поудобнее, все расскажем и покажем. Идем навстречу нашей сегодняшней истории. Вот, покажем наших героев. Вот так. Лёля приехала к нам на плановую операцию. А наша главная героиня находится за рубежом, и мы ей покажем всю операцию. Ой, она так переживает, она так волнуется. Все переживают и волнуются, но все это будет позади. С Богом. Наша история продолжается. Вот такая красавица. О, что-то хочет доктору сказать. Я понял, все будет хорошо. Она мне подсказала, как все сделать, чтобы все прошло отлично. Наша Люля в прямом эфире входит в состояние релакса. Мы ей уже сделали препараты, которые ее в это состояние и будут погружать. И вы с нами будете проходить весь этот период и весь этот фильм, и всю нашу историю. Поэтому присаживайтесь поудобнее и смотрите нашу историю с удовольствием. Наша история продолжается. Красавица Лёля находится в состоянии релакса. Мы ей сделали необходимые препараты, и, как сказала хозяйка Татьяна, с Богом. Действительно, с Богом шагаем в сторону операции и в сторону выздоровления. Наша история продолжается. Наша красавица находится уже в предоперационной комнате. В лапке стоит катетер, в крови уже находится седативный препарат, и мы шагаем в сторону основной процедуры. Поэтому снова подержите, пожалуйста, кулачки. Наша Лёля уже на операционном столе. В состоянии наркоза, в состоянии релакса. И наша история продолжается. Поэтому снова подержите кулачки, чтобы наша история прошла тихо и спокойно. Наша история продолжается. Покажем, что же такое брахиоцефалический синдром. Так, смотрим. Вот, смотрите. Мягкое небо сверху полностью провисает и перекрывает надгортанник. Что такое мягкое небо? Сейчас покажем. Вот так вот берем, хватаем это небо. Вот так цепляем. И смотрите, появилось отверстие. Это надгортанник, через который мы, люди, и собачки дышат. Вот такое должно быть отверстие. А смотрите, вот эта шторка полностью перекрывает дыхание. Как же можно жить и как можно дышать? Поэтому у кого возникает вопрос: ой, боимся, ой, переживаем, попробуйте подышите вот так. Вот так. Вот такой вот шторкой. Вот я отпускаю. Смотрите. Дыхания нет. Цепляем. И появляется дыхание. Задача сегодня прооперировать провисающее небо. Вот такая вот подсказка. Еще раз покажу для отчетности. Сверху мягкое небо полностью перекрывает надгортанник. Полностью, на 100%. И дыхание сейчас только за счет ноздрей. Это не норма, это большая патология. Поэтому держим кулачки и шагаем в сторону операции. Наша операция успешно выполнена. Сейчас, если присмотреться, шторочки нет, которая провисала. То есть мягкого неба на том месте, где провисала, больше нет. И теперь нашей красавице будет легко и просто дышать. Ура! Наша операция успешно выполнена. Лёлечка еще в наркозе, уже даже потихонечку пробуждается, начинает моргать. Почему? Потому что все позади. Все самое опасное и переживательное позади. Наша задача переместить нашу красавицу в послеоперационный бокс, набрать владельцев, рассказать, что все прошло отлично, чтобы больше не волновались и не переживали. Наша история продолжается. Красавица уже на операционном столе. Хотел бы маленькое дополнение.
Хозяйка сегодня, когда выходила, сказала такую важную фразу: с Богом. Действительно, с Богом мы всегда. Бог всегда на первом месте. Поэтому идем вперед, и продолжение следует. Капелька за капелькой пробуждается наша красавица. Наша история продолжается. Наша красавица вышла с наркоза, пришла, как говорят, в себя и смотрит вдаль. Где же владельцы? А владельцы приедут через 30 минут, и мы вам это покажем. Наша история продолжается. Красавица Лёля уже собралась к владельцам, и мы идем навстречу им, и вам это покажем. Наша Лёлечка идет. А ну, заходим. А здесь наша хозяйка. Вот такая вот красавица, и вот такие вот сегодняшние эмоции для вас. Вот так. Вот такие поцелуи только у нас. Только у нас. Да, моя родная, Вот такая да, вот моя сладкая. операция и Ты такие моя вот куколка, чувства. маленькая моя, Такие вот такая эмоции. родная. Девочка наша маленькая, девочка наша сладенькая, да. такие. Поцелуйночки такие, да. Наши владельцы идут домой. Наша героиня тоже идет домой. Счастливые, идем Да. домой. Да, Лёлечка, да, Так, моя родная. автомобильчик, с него мы начали, и И мы поставим домой. точку на нем же. Давай, родная моя. Вот такая вот история сегодня для вас. Давай, моя хорошая. Так, а там еще группа поддержки. Вот она, группа поддержки. Поддержки еще. Да, Всё, Лёлечка, слава Богу. всё, моя Будьте хорошая. здоровы и всех благ.